Доброе утро, Якутия! И вот на календаре 1 марта, долгожданный месяц весны. Как долго мы этого ждали. Поздравляем всех вас с этим днем. Ну и открываю первый день месяца я, Полина Долинская. Если вы еще не встали, то давайте просыпайтесь вместе с нами и встречайте первый день весны на телеканале Якутия-24. Ну а мы для вас традиционно подготовили интересный выпуск, чтобы зарядить вас не только на позитив, но и на бодрость. Сегодня мы вам покажем интересные сюжеты про аквариумнистику. Что это такое, где и увлекается, узнаем в сегодняшнем эфире. Традиционно у нас в гостях будут специалисты из офиса «Мои документы». Они в этот раз нам расскажут о правилах работы с документами при покупке квартиры в долевом строительстве. Далее узнаем, где перекусить или поесть во время дальней поездки, что спасет вас от голода и холода. А в рубрике «Полезные советы» узнаем, как обычное мыло может помочь вам в домашнем хозяйстве. В рубрике «Мой доктор» поговорим о значимости вакцинации для населения. И завершим наш эфир культурными новостями из мира и не только. Так что оставайтесь вместе с нами, и теперь мы предлагаем вам налить чашечку горячего чая или кофе и послушать информацию о погоде. По данным на 6 часов утра температура воздуха в центральных районах составила 23-33 градуса со знаками минус. В заречной группе 26-33, в южных 17-20 ниже 0. В Вилюйской группе минус 16, минус 18 градусов, в Нижнеленских минус 30, минус 37. В западных от 15 до 19, в Колымо-Индигирской группе Улусов 33-46, в Янских 43-46 мороза. На северо-западе в это утро минус 19 градусов в Оленьке, в Саскалахе минус 24, минус 41 градус в Тиксе. В городе Якутске температура воздуха на 6 часов утра составила 30 градусов мороза, атмосферное давление 748 миллиметров ртутного столба. Северо-западный ветер дует со скоростью 2 метра в секунду. В течение дня синоптики обещают небольшой снег. Ветер северо-западный подует со скоростью 2,7 метров в секунду, и днем столбик термометра покажет 23-25 градусов мороза. Ну а пока мы спали, глава государства Владимир Путин подписал закон о защите русского языка от чрезмерного заимствования иностранных слов. Пока мы спали, в ряде точек планеты произошло 8 мощнейших землетрясений. Так, сейсмологи отметили, что толчки были замечены у берегов Филиппин, Фиджи, Греции, Мексики, Японии, Албании и в Турции. Азиатская шахматная федерация одобрила переход Федерации шахмат в России в состав организации, сообщили в ФИДЕ. Ну и как мы уже отметили в начале нашего эфира, сегодняшний день знаменателен тем, что это официальное начало весны. Ну а какие еще интересные даты и события произошли 1 марта, узнаем далее. На календаре 1 марта. Сегодня отмечают Всемирный день гражданской обороны, Всемирный день комплимента, День экспертно-криминалистической службы системы МВД России. По народному календарю наступает Ярилин день. От солнца земля нагревается, ярится. К нему тянется все живое, чтобы набраться сил и окрепнуть. Ярила был не только богом солнца, но и богом плодородия. А потому беременные женщины в этот день старались погреться на солнышке и набраться сил для вынашивания ребенка. В этот день Мишель де Нострадам, известный под псевдонимом Нострадамус, опубликовал свои первые предсказания в книге под названием «Пророчество Мишеля Нострадамуса». Ремингтон начал производство первой пишущей машинки. Был представлен промышленный образец, достаточно надежная и удобная модель пишущей машинки. В Амурской области Российской Федерации по указу президента России был образован новый государственный испытательный космодром, получивший название «Свободный». В этот день родились Сандро Боттичелли, итальянский живописец эпохи Возрождения; Вера Менчик, русская шахматистка, первая чемпионка мира по шахматам среди женщин; Нина Сазонова, советская и российская актриса театра и кино, народная артистка СССР; Ирина Купченко, советская и российская актриса театра и кино, народная артистка РСФСР;
Владислав Листьев, советский телеведущий и тележурналист, первый генеральный директор ОРТ. Томас Андерс, немецкий поп-певец, актер, композитор, бывший солист группы Modern Talking. Именины сегодня отмечают Даниил, Илья, Макар, Павел, Памфил, Порфирий, Самуил и Юлиан. Сегодня в республике строится много новых многоквартирных домов, и все большее число семей вступает в долевое строительство. После подписания и заключения договора о участии в долевом строительстве каждый собственник с волнением и с нетерпением ожидает ввода дома многоквартирного дома. И вот, заветные ключи на руках, но что же делать дальше собственникам квартир? Об этом нам расскажет специалист клиентской службы города Якутска Центра «Мои документы» Сардана Рязанская. Доброе утро! Доброе утро. Сардана, для начала расскажите нам, какие дальнейшие действия участника долевого строительства уже после того, как дом введен в эксплуатацию. После получения ключей и подписания акта приема передачи застройщикам, дольщикам необходимо обратиться в Центр «Мои документы» для регистрации права собственности на основании договора долевого участия. Срок предоставления услуги составит 9 рабочих дней. Какие при этом нужно предоставить документы? По документам необходимо предоставить зарегистрированный договор долевого участия, также либо зарегистрированное соглашение об уступке прав. Эти документы также могут быть зарегистрированы в электронном виде. Тогда можно предоставить просто распечатанный документ, обязательно акт приема передачи, паспорт заявителя, также, если выступает доверенное лицо, паспорт доверенного лица и нотариальная доверенность. Также СНИЛС. Данные СНИЛСа могут только быть номер. И на месте в окне специалиста банковской картой оплачивается государственная пошлина. Это для физических лиц 2000 рублей, для юридических лиц 22 тысячи рублей. Что делать, если жилище приобреталось с помощью задействования каких-то кредитных средств или, может быть, оформлялась ипотека? Но нужны ли какие-то дополнительные подтверждающие документы? Да, необходимо будет, если по договору долевого участия была отсрочка, рассрочка застройщиком и по акту приема передачи имеется задолженность, то на месте сразу берется заявление на ипотеку в силу закона. А если на момент подачи заявления, то если задолженность погашена, то предоставляется справка от застройщика о том, что задолженность полностью оплачено. И, соответственно, заявление на ипотеку в силу закона не берется. Также по соглашению уступки прав. Если задолженность погашена полностью, от переуступающего цедента предоставляется расписка, либо справка об отсутствии задолженности. И при этом необходимо обязательно предоставить закладную, если составлялась, и отчет об оценке. А если квартиру приобретали оба супруга, они как оба выступают дольщиками вот этой вот жилплощади, может ли один только из супругов, представителя семьи, прийти на регистрацию? Да, конечно, могут. Тогда от отсутствующего супруга предоставляется только паспортные данные и свидетельство о заключении брака. Тогда тот супруг, который подошел, он подписывается в заявлении 2 раза сам. Если родители хотят сразу же на момент регистрации еще и всех своих детей сделать участниками, распределить между ними доли вот этой жилплощади, можно ли так поступить и что для этого нужно сделать? Нет, сперва необходимо будет зарегистрировать общую совместную собственность только на супругов, и только после этого составить письменное соглашение о распределении долей, на основании которого будет регистрироваться общая долевая собственность между членами семьи. Проще говоря, акт подписывают родители, общая совместная собственность регистрируется, и после этого только на детей. А это касается только именно родителей, то есть, или же это все-таки только взрослые участники? То есть, может быть, кто-то из старших детей, 18-летний уже, совершеннолетний? Да, все верно. То есть все так же. Участники Родители сначала, договора долевого участия, они подписываются в акте, и только после этого распределяются доли. А возможен ли такой вариант, если, допустим, квартира, участие в долевом строительстве приобреталось там мать и сын, а уже по завершению, по регистрации, на себя зарегистрировать квартиру хочет
либо только мать, либо только сын. Мгм. Тут необходимо учитывать, что если объект еще не введен в эксплуатацию, то можно дополнительным соглашением внести изменения в договор. И тогда в акт подписывается только сын. А если дом уже введен в эксплуатацию, то участники договора долевого участия обязательно в акте подписываются все. И после регистрации права, если мать хочет, чтобы собственником был только сын, только по нотариальному договору дарения может подарить свою долю сыну. То есть сначала должен какой-то человек приобрести, зарегистрировать на себя эту жилплощадь, а уже после оформлять дарственную. Да, все верно. Мгм. А если квартира в подарок идет, то Подарок? да, ну мало ли, допустим, те же самые родители решили выпускнику школы при поступлении подарить жилплощадь свою дальнейшую, как раз на 18-летнее. Кто тогда первоочередно записывается в регистрацию? В любом случае, если, например, родители только являются участниками долевого строительства, они в любом случае подписываются в акте приема передачи, и на них регистрируется право, и только после этого они могут подарить данную недвижимость своему сыну. Если они полностью отказываются от своей собственности в пользу сына, то простым договором дарения можно. Мгм. Ну, Сардана, как мы уже отметили, сегодня первый день весны, но и при этом с 1 марта в силу вступают ряд новых изменений в законах, что касается как раз-таки регистрации квартир, жилплощади. Коснулись ли эти изменения как-то вас? Именно меня лично? Ну вот темы нашего разговора, Мгм. долевого участия. Нет. Регистрации, там, может быть, повышение цен, может быть, какие-то на госпошлину, может, какие-то новые нововведения. Нет, по данной услуге никаких больших изменений нет. Размер государственной пошлины такой же остается. Повышения не было. Ну и подводя итог нашей беседы, нашим телезрителям, где можно узнать более подробную информацию о необходимом количестве пакете документов, кто и какие права имеет на вот это вот долевое участие, ну, краткую такую инструкцию. Мгм. В центре «Мои документы» есть региональный центр телефонного обслуживания. Полную консультацию заявители могут получить у специалистов по номеру телефона 8 800 100 ровно 22 16. Также вся информация об услуге предоставлена в нашем портале mfc-saha.ru. Большое вам спасибо. Это действительно была полезная, интересная прям с самого утра информация. Мы также поздравляем вас с первым днем весны. Спасибо. Ну и, друзья, продолжаем наш эфир. Прямо сейчас к нам присоединились наши коллеги из информационной службы. Доброе утро, Якутия. В студии Кристина Якупова. Транспортно-логистический центр «Артем» появится в Приморском крае. Запуск его планируется в дни проведения Восточного экономического форума в сентябре 2024 года. Предполагается, что центр станет крупнейшим сухим портом в России. По словам представителя инвестиционной компании Александра Кахидзе, он обеспечит обслуживание нарастающих экспортных, импортных и транзитных контейнерных грузопотоков через порты и погранпереходы Дальнего Востока. Инвестиции в проект составят более 15 миллиардов рублей. Будет создано около 550 новых рабочих мест. Центр «Артем» позволит увеличить объем перевозки контейнеров с 3 до 7 тысяч в сутки. Господдержку на 3 миллиарда рублей получили участники программы «Гектар» на Дальнем Востоке. С начала реализации программы порядка 4,5 тысяч человек воспользовались различными льготами, субсидиями и грантами для развития своих проектов. Среди участников программы наиболее востребованными являются меры поддержки в сфере сельского хозяйства. Лидерами среди регионов по объему выплат являются Хабаровский край, а также Сахалинская область и Приморский край. Замыкают пятерку регионов, лидирующих по объему поддержки Амурская область и Якутия. В настоящее время для участников программы «Гектар» доступны около 40 действующих федеральных, региональных и муниципальных мер господдержки.
Дипломы бакалавра в России приравняют к дипломам о полном высшем образовании. Об этом заявил помощник президента Российской Федерации Андрей Фурсенко. Он напомнил, что в советское время все выпускники высших учебных заведений считались дипломированными специалистами. При этом дипломы, полученные ранее, будут признаваться сейчас. Президент Владимир Путин в послании Федеральному собранию предложил вернуться к традиционной системе подготовки специалистов с высшим образованием, срок обучения по которой будет составлять от 4 до 6 лет. При этом он отметил, если профессия требует дополнительной подготовки и узкой специальности, то должна быть возможность продолжить образование в магистратуре или ординатуре. Здоровье нации – ответственность каждого. В селе Актемцы Хангаласского района состоялся республиканский форум в рамках десятилетия здоровья в Якутии, приуроченный Национальному дню здоровья в регионе. В рамках форума была подготовлена обширная программа с участием министерств, ведомств и районов. Так, в этот день более 100 жителей Актемского и Техтюрского наслегов прошли бесплатное медицинское обследование с консультациями врачей и специалистов и сдачей анализов. Для людей пожилого возраста подготовили мастер-классы по активному долголетию, скандинавской ходьбе. Ключевой площадкой стала стратегическая сессия. В ней принимают участие свыше 80 представителей медицины, бизнеса и общественности. Обсудить, как идет и развивается программа реализации десятилетия здоровья в республике и какие конкретные механизмы нам необходимо сделать на местах, будь это сельской местности, администрации, муниципальных районах, предприятиях, и какую работу мы должны проводить в семьях, чтобы та большая идея, которая объединяет всех нас, это здоровый образ жизни, это здоровье каждого жителя нашей республики, стала более эффективной, жизнь качественной. Отборочные этапы фестиваля «Мусустар» стартовали в республике. Финал проекта состоится 24 марта на 15 площадках. Традиционно самой большой площадкой финала проекта станет спорткомплекс «Триумф», где будет организовано 12 тематических секторов, а также лазерное, музыкальное и снежное шоу и парад победителей фестиваля. Хедлайнерами проекта в этом году стали олимпийский чемпион, гимнаст Никита Нагорный, телеведущий Денис Полончуков, киновед Алексей Апостолов и другие эксперты. Большое спасибо, Кристина. В этом году ГУП ЖКХ Якутии отмечает свою круглую дату со дня образования – 20 лет. И в том числе сбытовой филиал «Коммунтеплосбыт». С какими показателями встречают эту дату горный участок филиала в материале наших коллег из соседнего улуса. На сегодняшний день по горному улусу функционирует 23 котельных, из которых к центральным сетям теплоснабжения подключены 103 объекта учреждений и организаций, 106 многоквартирных домов и более 1300 объектов частного сектора. Всю договорную работу ведет с населением и организациями улуса горный участок филиала «Коммунтеплосбыт» под руководством Аяла Наговицына. В 2022 году с юридическими лицами заключено 103 договора на поставку теплоснабжения и водоснабжения на общую сумму порядка 221 миллиона рублей. На обслуживание теплосчетчиков заключено 33 договора на общую сумму около 1,5 миллиона рублей. С физическими лицами заключено у нас 1372 договора. Месячное начисление по физическим лицам составляет порядка 7 миллионов рублей. Это ежемесячно. Исполнение кассового плана достигнуто до 98% в год. Ежегодно увеличивается ввод новых социально значимых объектов, индивидуальных и многоквартирных домов. Планово проводятся рейды совместно с работниками горного филиала ГУП ЖКХ Республики Саха-Якутия по выявлению фактов бездоговорного потребления среди населения и учреждений улуса. В целях снижения дебиторской задолженности населения ведется претензионно-исковая работа. Проводится профилактическая работа для своевременного погашения задолженности. В соответствии с требованиями федерального законодательства организации и учреждения обязаны установить на объектах теплосчетчики.
По УЛУСу оснащены приборы учета тепловой энергии всего 99 объектов. Проводит работу по пломбированию индивидуальных приборов учета воды, установленных в жилых домах и организациях. За последние годы общий процент сбора с организаций и учреждений достиг до 99%, о чем немалая заслуга сплоченного коллектива участка «Коммунтеплсбыт». Также активно ведется работа по совместному выявлению бездоговорного подключения к тепловой сети ГУП ЖКХ. Также в связи с переходом населения на индивидуальное газоотопление идет совместная плановая работа по отключению потребителей от центрального отопления. Коллектив горного участка «Коммунтеплсбыт» участвует совместно с нами во всех культурно-массовых и спортивных мероприятиях, проводимых в нашем УЛУСе и республике. Горный УЛУС активно развивается, строятся все новые объекты. Ежегодно увеличивается ввод новых социально значимых зданий, индивидуальных и многоквартирных домов. Горный участок филиала «Коммунтеплсбыт» – один из важных организаций, обеспечивающий уют и тепло в этих объектах. Адлена Тастырова, Ида Наговецина, Михаил Мартовской-Михута, Горный. Мы идем дальше. Уже завтра в столице региона состоится масштабное мероприятие. Это гражданский форум «Человек труда. Новые вызовы и возможности». Нынче он посвящен Году труда в Республике Саха-Якутия. Вообще гражданский форум – ежегодная площадка, где могут выступать, обменяться мнениями, пройти обучение представители общественности Якутии. И сегодня у нас в гостях участник этого форума Лена Ефремова, член Общественной палаты России от Республики Саха-Якутия, заместитель председателя Общественной палаты Республики Саха-Якутия. Лена Павловна, доброе утро. Доброе утро. Поздравляем вас, во-первых, с первым днем весны и с началом гражданского форума. Вот расскажите, нынешний форум от предыдущих годов, чем он отличается? Действительно, в преддверии вот такого хорошего весеннего праздника, Международного женского дня, начала весны, когда природа вся полностью обновляется, да, наша Общественная палата Республики Саха-Якутия совместно с правительством Республики Саха-Якутия 2-3 марта проводит ежегодный региональный гражданский форум. И у нас гражданские форумы проходят ежегодно. В прошлом году этот форум был посвящен Году матери. В этом году, в связи с тем, что глава Республики Асен Сергеевич Николаев объявил Годом труда, мы посвятили его Году труда. Поэтому он так и называется «Человек труда. Новые вызовы и возможности». И работа у нас пройдет по 5 дискуссионным площадкам, в основу которых легли основные актуальные вопросы, которые волнуют общество. Это, конечно же, вопросы непосредственно труда, да, то есть «Достойный труд» называется площадка, «Основа благосостояния человека», на которой будут рассмотрены вопросы непосредственно условий труда, вопросы охраны труда, здоровья, да, на производстве. И, кроме того, будут обсуждены в том числе затронуты вопросы заработной платы, формирования такого направления, как наставничество, развитие трудовых династий и так далее. То есть мы понимаем, что благодаря труду человек славен, благодаря труду человек развивается, и мы заинтересованы в том, чтобы наша республика развивалась поступательно. И поэтому в работе этой площадки будут принимать в первую очередь это министр труда и социального развития Елена Александровна Волкова, это Федерация профсоюзов, руководитель Федерации Николай Дегтярев и другие участники. Кроме того, мы затронем вопросы арктических и сельских территорий, где рассмотрятся условия непосредственно развития этих территорий, да, где основными вопросами будут обсуждены, например, в части, допустим, проезда на авиасообщение, да, ну, тарифы, допустим, повышенные, развитие, допустим, сельских территорий коневодства, да, табунного производства, в том числе развитие непосредственно в сельской территории предпринимательства и так далее. Есть еще площадка, посвященная непосредственно, она так и называется, очень интересно, «Сделано в Якутии, сделано в России». На этой площадке в основном будет рассматриваться развитие предпринимательства. Да? Это что-то связано, видимо, с личным брендом.
это брендирование территорий, это непосредственно развитие местного товаропроизводителя. Будет рассматривано в том числе, например, взаимодействие с промышленными какими-то предприятиями. Да? И вообще есть такое понятие импортозамещения, да, в связи с тем, что все-таки мы сейчас живем в условиях экономических санкций, поэтому мы заинтересованы, чтобы наша республика Саха-Якутия в этом направлении тоже развивалась. Да? Еще одна площадка, очень интересная площадка, мы считаем, потому что мы, как представитель общественной палаты, заинтересованы в развитии гражданского общества. Гражданское общество – это общественные инициативы. Поэтому основной вопрос, который будет рассматриваться, это написание грантов на президентский грант, на гранты главы Республики Саха-Якутия. К нам приезжают федеральные эксперты, которые будут обучать, как писать эти гранты. Но вообще хочу отметить, что Республика Саха-Якутия за последнее время занимает лидирующее положение в Дальневосточном федеральном округе по развитию некоммерческого сектора. Поэтому, пользуясь случаем, я приглашаю все заинтересованные, общественные организации, общественные объединения, гражданских активистов, которые бы пришли и послушали непосредственно о тех инициативах, которые реализуются не только у нас в регионе, но непосредственно на федеральном уровне. И для сравнения хочу сказать, что в прошлом году были учреждены гранты главы республики, посвященные Году матери. И реализованы многие инициативы, касаемые непосредственно развития семей, да, непосредственно материнства, отцовства и детства. Особой категории детей – это дети с ограниченными возможностями здоровья, детей-инвалидов и так далее. Ну и последняя площадка, я думаю, что она такая... Как раз, да, пятая дискуссионная площадка. Вы как раз, Лена Павловна, являетесь модератором ее, и называется она «Патриотизм и духовно-нравственные ценности. Ориентиры современного общества». Кто приглашен вами на обсуждение столь непростых тем, также актуальных в наше время? Да, я хочу сказать, что в основе этой площадки легло такой стратегический документ федеральный, это указ президента Российской Федерации об основах государственной политики по духовно-нравственным ценностям. В условиях современности, когда сейчас идет специальная военная операция, да, как никогда актуальны вопросы патриотического воспитания молодежи. Кроме того, мы понимаем, что своим неустанным трудом и вообще своей вовлеченностью в активную жизнь мы укрепляем нашу страну, да, и непосредственно отдельным таким вопросом будет рассмотрение, например, духовно-нравственных ценностей в призме поддержки и укрепления семейных ценностей, семьи. И в этой связи мы пригласили для участия экспертов федеральных, это председатель Общественной палаты Донецкой Народной Республики Александра Кофмана. Он является инициатором интересного проекта, который называется «Азбука Донбасса и азбука регионов». Вот об этом проекте он нам расскажет. И кроме того, мы хотели бы, чтобы этот проект, он является межрегиональным, чтобы он у нас в республике также был реализован. Кроме того, к нам приезжают гости из Еврейской автономной области. Это председатель Общественной палаты Еврейской области Михаил Юрьевич Половинка и заместитель председателя правительства Еврейской автономной области Мария Костюк. И кроме того, мы ждем еще одного очень интересного гостя, это Алена Булгакова, она является непосредственно представителем национального общественного наблюдения, потому что в рамках форума у нас еще запланировано обучение, семинар общественных наблюдателей, так как мы все знаем, что 2023 год – это выборный год, у нас предстоит большая работа в этом направлении. И, соответственно, пригласили мы для участия ведущих экспертов. К нам будут подключаться в режиме онлайн члены Общественной палаты Российской Федерации. Это Лянге Маргарита Арвитовна, Рыбаченко Сергей Игоревич, Родионова и Радько. Это все федеральные эксперты, которые непосредственно работают в сфере продвижения духовно-нравственных ценностей, патриотического направления и по формированию семейных ценностей. На вопрос, почему мы пригласили, например, Еврейскую автономную область, я хочу ответить, что Еврейская автономная область выступила с инициативой проведения первого межконфессионального семейного форума, который называется «Территория согласия». И мы хотели бы, чтобы с этим опытом наши коллеги с нами поделились, и непосредственно мы планируем подписать соглашение с Общественной палатой Российской Федерации именно в данном направлении.
Ну, несмотря на то, что форум пройдет всего лишь в течение 2 дней, программа действительно обширная. И для наших телезрителей, где это будет проходить и кто может принять в нем участие? Значит, 2 дня форума будут проходить на различных площадках. Это и на проспекте Ленина, да, это и Дом культуры имени Кулаковского, но 3 числа это вот основной день, итоговый день, когда форум заканчивает свою работу панельной, пленарной частью, да, где обычно у нас принимает участие глава нашей республики Арсений Сергеевич Николаев, представители правительства, широкой общественности, где мы подводим итоги, где мы выслушиваем мнения, которые прозвучали в ходе работы форума. И по итогам форума, как правило, принимаются рекомендации для всех участников, для органов власти, для местного самоуправления, для общественников и активных граждан. Лена Павловна, большое вам спасибо за полезную, интересную информацию. Ну и еще раз поздравляю вас с первым днем весны. Спасибо большое. Двигаемся далее. Уважаемые телезрители, вот у меня к вам такой вопрос. Как часто вы ездите на дальние расстояния и какой транспорт вы предпочитаете? Согласно данным спросоаналитического агентства «Автостат», россияне больше выбирают путешествовать на личном транспорте. Это более 52% опрошенных. К авиапутешественникам себя отнес каждый третий, это 31% участников опроса. А любителей поезда оказалось намного меньше, всего 8,2% респондентов. Ну а я выбираю любые путешествия, особенно по нашей родной республике. И вот мой коллега Руслан Ачиров относится к числу таких людей. Он тоже выбирает личный автотранспорт и путешествия по республике. И буквально на прошлой неделе Руслан съездил в командировку и посетил ряд населенных пунктов. И узнал, как остаться сытым, если вы поехали на дальнюю дорогу. Доброе утро, друзья! Сейчас я нахожусь в Верхневилюйском УУСе, и когда вы находитесь дома, каждое утро у вас начинается с чашечки кофе у кого-то, да, у кого-то с бутербродов или с яичницы, ну или с какого-то легкого, а может быть даже тяжелого завтрака. Но что делать, если вы находитесь в дороге? Конечно, на помощь приходят придорожные кафе, и многие знают примету, что если около кафе находится большое количество грузовых машин, то есть дальнобойщиков, то значит это кафе достаточно хорошее. Кафе открылось уже достаточно давно уже. Мой дядя открыл его, это получается в 80-х годах. А потом я около 10 лет тому назад уже сама открылась. Построила новое заведение и вот сама открылась. Мне кажется, надо быть попроще относиться к клиентам. Вкусная, простая еда. Раньше, как готовили, да, в советское время. Как котлеты, тефтели обычные, как столовская. Вот такую вот еду готовим мы. Мы хотим в нашем меню, чтобы было и восточная еда, якутская, русская. У нас, все блюда есть, поэтому люди разные ездят, разные национальности, поэтому мы хотим все это учесть, чтобы все было. Я обязательно сюда заезжаю. Вот у меня получается, из-за того, что график не совпал, ранний обед получается. Да. А если обратно еду, все равно, если даже график не совпадает, обед, ужин, все равно или поздний обед, или ранний ужин. Вот так. То есть в любом случае... Да. Всю дорогу я покупаю острый какой-то, название не знаю. Это удобно. Да, вот. И ойогос, и подраха. Сотрудников у меня около 15 человек. Все уже много лет работают, никто не уходит. Каждый год, в год 2 раза я свой коллектив предоставляю им отдых, как бюджетная организация, я им предоставляю в год 2 раза отпуск. А бывают ли такие сезоны, когда очень много, например, клиентов, да, приходит, и когда бывает спад? Нас уже давно знают, поэтому мы всегда наготове, и всегда у нас клиентов достаточно, жаловаться не будем. Поэтому, конечно, бывает. Всегда в любом бизнесе бывает и спад, и во время коронавируса тоже было. И
Ну, мы как-то это все осилили, все прошли, все испытания проходим. Ну что, вот такой вот пример хорошего кафе, отличного ведения бизнеса. И в целом я, как довольный клиент, очень хорошо позавтракав, готов двигаться далее в путь в город Якутск. Специально для «Утра Якутии» Руслан Ачиров. И мы плавно с вами добрались до нашей традиционной рубрики «Полезные советы». И в этот раз мы вам расскажем о мыле. Оказывается, простое мыло может вам помочь в решении ряда домашних и бытовых вопросов. Наступает весна, и все мы достаем из шкафов свои весенние куртки. Если вдруг вы заметили, что замок на ней заедает, то вам на помощь придет обычное мыло. Так, куском мыла можно провести по железной молнии куртки, если она стала заедать. И этот вопрос будет быстро решен. Так же, как и в случае с молнией, мылом можно намазать деревянные ящики комодов, если они стали заедать. Проведите куском мыла по направляющим, и ящики будут открываться гораздо легче и без скрипа. А вот если с наступлением теплых дней на ваших комнатных растениях появились вредители, то борьбу с ними можно совершить также с помощью мыла. Так, с помощью мыла можно сделать безопасное средство для борьбы с вредителями. Смешайте натертое на терке мыло с водой в бутылке с распылителем и побрызгайте на листья. Также мыло помогает успокоить зуд после укусов насекомых. Для этого особенно удобно пользоваться маленькими обмылками. Вот так простое мыло помогает нам в домашнем хозяйстве. А также мыло, как мы все знаем, помогает нам еще и защищаться от различных вирусов. Поэтому после каждой прогулки необходимо мыть руки, особенно если вы часто посещаете общественные места. Там не только можно подхватить различные болезни органов дыхания, но и более серьезные, например, такие как туберкулез и корь. А чтобы не болеть этими недугами и страшными заболеваниями, нужно вовремя получить соответствующие прививки. И сегодня в нашей рубрике «Мой доктор» мы вам расскажем о вакцинации детей и взрослых, какие прививки и когда, и где нужно получать. Мы в последнее время отмечаем рост забытых когда-то заболеваний инфекционных. В 2022 году выросла заболеваемость коклюша в 2 раза. По Восточной Европе недавно прошла эпидемия дифтерии. После снятия ковидных ограничений к нам вернулся грипп. С января текущего года в стране по всем регионам участились случаи кори. Это связано с тем, что выросла неиммунная прослойка людей. Вакцины бывают живые, инактивированные анатоксины. Живые вакцины, вирусы предварительно ослаблены различными способами. Инактивированные вакцины, микроорганизмы убиты или сами, или их отдельные частицы. Анатоксины в том случае, когда возбудителем заболевания является не сам микроорганизм, а его токсин. Национальный календарь прививок состоит из 2 разделов. Первый, так называемые обязательные прививки. В нашей стране это вакцины от 12 заболеваний. И прививки по эпидпоказаниям, такие как ротавирусная инфекция, клещевой энцефалит, ветряная оспа, менингококковая инфекция, вирус папилломы человека и другие. Никакой специальной подготовки для здорового ребенка в принципе не нужно. Не рекомендуется посещать общественные места, не контактировать с заболевшими. Накануне прививки не нужно давать ребенку новые продукты, потому что в случае возникновения аллергической реакции сложно будет понять, это реакция на вакцину или на продукт. В день прививки ребенка осматривает педиатр и решает вопрос о допуске. И помните, ребенок всегда чувствует настрой родителей. Постарайтесь сохранять спокойствие. Противопоказания бывают абсолютными и относительными. К абсолютным противопоказаниям относятся тяжелые аллергические реакции, такие как отек квинки и анафилактический шок, предыдущие случаи осложнений или выраженных реакций на прививку. При введении живых вакцин это иммунодефицитные состояния. Для вакцины БЦЖ вес новорожденного меньше 2 килограммов. Для вакцины АКДС прогрессирующие заболевания нервной системы и судороги, не связанные с высокой температурой. К относительным противопоказаниям относятся острые респираторные заболевания и обострения хронических. Такие состояния, как анемия, дисбактериоз, перинатальное поражение ЦНС, не являются противопоказанием. Поствакцинальные реакции бывают местными и общими, и чаще регистрируются не более 2 суток.
Реакции на прививку возможны и закономерны. Это говорит о том, что в организме человека идет иммунный процесс. Они бывают местными и общими. К местным реакциям относятся болезненность, покраснение, отек в месте инъекции. Болезненность чаще регистрируется более 2 суток у детей старшего возраста и взрослых. К общим реакциям относятся недомогание, снижение аппетита, беспокойный сон и повышение температуры. К отсроченным реакциям относятся реакции на живые вакцины. Например, при введении вакцины против кори, краснухи и паротита такие реакции возможны с 3 по 10 день. Вакцинируйтесь, будьте здоровы, берегите себя и своих близких. Свыше 38 тысяч детей и более 1800 беременных женщин получили единое пособие, у которых средний душевой доход ниже прожиточного минимума. Отделение Социального фонда России по Якутии перечислило семьям более 709 миллионов рублей по данному направлению. Для получения единого пособия необходимо подать электронное заявление через портал государственных услуг или обратиться в клиентскую службу отделения Социального фонда по месту жительства. Заявление также можно подать через многофункциональный центр. Стоит отметить, что при подаче заявления на единое пособие отделение Социального фонда самостоятельно запрашивает необходимые документы в соответствующих органах и организациях. Нововведения проявились в приемной кампании в первые классы в столице республики на 2023-2024 учебный год. Теперь родители или законные представители будущих первоклассников могут заранее подготовить черновик заявления. На портале госуслуг форма для подачи черновика заявления откроется с 20 марта до 1 апреля 2023 года. Сама кампания приема стартует 1 апреля и будет проходить в 2 этапа. Первый этап предназначен для детей, имеющие внеочередное, первоочередное или преимущественное право зачисления в школы, а также для детей, проживающих на закрепленной территории. Сроки этапа с 1 апреля по 30 июня 2023 года. Второй этап с 6 июля до момента заполнения свободных мест, но не позднее 5 сентября 2023 года. Экстремальная экспедиция на 2 вездеходах «Бурлак» продолжается в республике. Как сообщил доцент эколого-географического отделения Института естественных наук Иван Идрихинский, точку Верхний Бытантайский наслег участники достигли на 6-й день экспедиции. Ученый делится, что маршрут оказался достаточно сложным. По пути встречались наледи, непроходимая тайга, перевалы, где еще не вступали колеса транспорта. Но, несмотря на препятствия, вездеходы «Бурлак» отлично справляются с задачами в условиях республики, подчеркнул он. Конечная точка экспедиции станет Якутск. Производители вездеходов планируют дальнейшее сотрудничество с учеными Северо-Восточного федерального университета. Якутский боксер Василий Егоров примет участие в матчевой встрече сборных команд России и Белоруссии. Турнир пройдет 5 марта в Самарском спортивном комплексе «Ледовый дворец». Соперниками российских спортсменов станут боксеры Республики Беларусь. В состав российской команды в основном вошли действующие чемпионы страны. В весовой категории до 51 килограмма Василий Егоров встретится с Денисом Солоцких. В прямом эфире встречу в воскресенье покажет телеканал Матч ТВ. Начало в 16:25. Якутская киберспортивная команда «Хату» примет участие в международных соревнованиях «Игры будущего». Недавно игроки одержали победу в фиджитал-играх в турнире по CSGO и лазертагу. Глава республики Асен Николаев выразил киберспортсменам поддержку. Он отметил, что председатель правительства Михаил Мишустин поддержал подготовку киберспортивных игр будущего и выделил финансовую помощь почти в 1 миллиард 800 миллионов рублей. Концепция фиджитал подразумевает объединение классического спорта с киберспортом. На этом все. Мы продолжаем следить за развитием событий. Друзья, знаете ли вы такое, что такое аквариумистика? Наверное, многие нет. Так вот, аквариумистика – это очень древнее искусство, не потерявшее актуальности и сегодня. В литературе встречаются факты, упоминающие, что разведением декоративных рыбок занимались еще в Древнем Египте и Китае. В то время аквариумы представляли собой каменные чаши и служили украшением храмов, монастырей, дворцов и домов состоятельных граждан.
Позже, в XIX веке, для этих целей начали использовать стеклянные сосуды, уже больше напоминающие современные аквариумы. И вот сегодня современная аквариумистика имеет массу направлений. Например, в Якутске кто-то разводит рыбок, кто-то растения, а кто-то выращивает кораллы. Сегодня мы хотим вас познакомить с интересным героем, с Георгием Яковлевым, который влюбился в подводный мир еще в школьные годы. Голодные вечно. Астронотусы. Довольно-таки крупная рыба вырастает до 35 сантиметров. Георгий Анатольевич 2 раза в день кормит своих подопечных. Астронотус – рыба уникальна во всех отношениях. Это не живой элемент декора, а домашний питомец. Можно сказать, друг семьи, смеется Георгий Анатольевич. Астронотусы – настоящие интеллектуалы. Они прекрасно узнают своих хозяев, позволяют себя гладить и даже поддаются обучению. Любовь к аквариумистике у Георгия Анатольевича появилась еще в школьные годы, когда он купил свою первую рыбу – телескоп. У всех были рыбки, то есть гуппи, все друг другу дарили, передаривали. Естественно, сначала это была какая-то 3-литровая банка, я помню. Потом нашли какой-то бутыль, обрезали, сделали из него там уже литров 18. Интерес перерос в увлечение, а затем и в собственное дело. Георгий Анатольевич, сантехник по образованию, полностью погрузился в удивительный подводный мир. Сейчас у него более 60 видов рыб. Среди них и тропические виды, и даже любимчик детей – ахскалотль, в простонародье – лунтики. Обычно из пинцета кормят. Увлечение аквариумистикой – одно из самых популярных хобби. Наблюдение за рыбками позволяет расширить кругозор, снять стресс и даже усталость. Аквариум – это не просто предмет декора, это частичка загадочного подводного мира в миниатюре. Психологи отмечают, что грациозные движения рыбок они расслабляют после трудного рабочего дня и немного дают порефлексировать. Благодаря современной аквариумистике сейчас можно разводить даже такие уникальные подвиды. Некоторые виды привыкли жить парами, либо небольшими стаями. Например, стайка Дания или красных неонов очень стильно смотрится в сочетании с правильно подобранными водорослями. Наиболее популярными являются такие виды – суматранские барбусы, скалярии, цихлиды, гуппи и золотые рыбки. Главное, что стоит помнить – размеры аквариума должны сочетаться с количеством и размером рыб. Чем больше рыб, тем больше аквариум. Хотят маленький аквариум, но хотят много рыбок. Такого не бывает. То есть потом начинается естественный отбор, рыбки начинают погибать. Просто не хватает места. И все-таки аквариум, я считаю, что для чего его вообще дома ставят? Ну, как я для себя думаю, что он должен быть красиво оформлен. Ярко-желтые, оранжевые, золотые и серебряные рыбы с кирпично-красными пятнами. Интенсивность цвета может зависеть от образа жизни и даже настроения рыбы. Некоторые офтальмологи отмечают, созерцание на подводный мир благотворно влияет на зрение. Благодаря наличию аквариума можно не волноваться о сухости воздуха в квартире, так как вода хорошо увлажняет помещение, особенно в холодное время года. Рыбы – самые красивые домашние животные, считает Светлана. Брат подарил ей аквариум. Признается, она любитель, но очень хочет попробовать заняться аквариумистикой. Я новичок в этом деле, брат подарил, вот буду ухаживать. Георгий Яковлев предан своему делу и с особой любовью рассказывает о каждом питомце. Признается, занимаясь разведением рыбок, можно узнать много нового о самой природе. Возможно, даже удастся вывести какой-нибудь новый вид и почувствовать себя творцом чего-то прекрасного. Ирина Григорьева, Виктор Дьячковский, Якутск. Минувшим днем, 28 февраля текущего года, выдающемуся якутскому живописцу, народному художнику Советского Союза и Якутии, академику Афанасию Николаевичу Осипову исполняется 95 лет со дня рождения. И в рамках этой знаменательной даты в Национальном художественном музее республики пройдет ряд мероприятий. И более подробно об этом мы сегодня поговорим с нашим гостем. А в студии у нас Екатерина Иванова, сотрудник картинной галереи академика Афанасия Осипова. Екатерина, доброе утро. Доброе утро. Ну, для начала расскажите нам про публичную программу «Универсариум» Афанасия Осипова. Картинная галерея академика Афанасия Николаевича Осипова, филиал Национального художественного музея Республики Саха-Якутия, проводит публичную программу «Универсум» Афанасия Осипова, приуроченную 95-летию со дня рождения живописца, действительного члена Российской академии художеств, народного художника Якутии Афанасия Николаевича Осипова. Цикл мероприятий открывает инсталляция фотографий
Афанасия Николаевича, называемая «Дорога к своим вершинам». Инсталляция фотографий демонстрирует творческий путь художника, показывает ярчайшие фрагменты из жизни мастера. Яркими и необыкновенными мероприятиями станет кинопоказ «Откровение картин» Афанасия Осипова в рассказе известного искусствоведа, титулованного искусствоведа страны Михаила Юрьевича Шишина, а также музейная акция «Connecting Zone», которая переводится как «Зона объединения». Называется «Живописный портрет». В акции приняли участие выдающиеся современники и герои живописных полотен Афанасия Осипова. Буквально вчера, 28 февраля, в день рождения мастера, на официальном сайте художественного музея был презентован видеоролик «Слово о художнике», в котором самыми теплыми воспоминаниями поделились государственные и общественные деятели, члены Российской академии художеств, деятели творческой и научной интеллигенции, коллеги, родные, близкие и друзья выдающегося мастера. В рамках публичной программы мы проводим медиаторские прогулки по постоянной экспозиции и проводим увлекательную квест-игру в гостях у мастера. Завершающим аккордом праздничной недели станет вечер памяти, посвященный академику, народному художнику СССР Афанасию Николаевичу Осипову. Ну, Афанасий Николаевич более известен тем, что очень часто в своих пейзажах рисовал родные просторы. А вот как раз посетители и гости нашей столицы, придя на экспозицию, что они интересного могут увидеть? И вообще, насколько на сегодняшнем, в 21 веке, актуальны вот его рисунки и картины? Давайте я расскажу вам про историю создания картинной галереи. Это будет очень интересно всем нашим дорогим зрителям. Картинная галерея открыла свои двери в 2011 году. Галерея находится в самом центре города Якутска по улице Хабарова, 27, рядом с легендарной площадью Победы. В экспозиции галереи представлены все периоды творческой жизни ярчайшего живописца. В галерее проводятся тематические, музыкально-поэтические вечера, творческие встречи с художниками, экскурсии, арт-медиации с элементами квестовой игры, мастер-классы, занятия для детей и взрослых по художественному мастерству. Также к юбилею Афанасия Николаевича мы планируем провести значимые мероприятия. Отмечу среди них как презентация альбома-каталога «100 дарственных картин Афанасия Осипова», республиканский конкурс по произведениям Афанасия Осипова, называемые «Ожившие картины» Афанасия Николаевича. Также проводим республиканские фестивали для учащихся и учителей школ. Называется «Педагогическая палитра». Также в планах разработка проекта называется «По северным тропам» Афанасия Осипова совместно с Момским УЛУСом. И летом планируем провести юбилейный эссе к юбилею народного художника. И вместе с тем Бердигистяхский краеведческий музей и Мытахский музей-галерея планируют провести выставку картин Афанасия Николаевича Осипова. Ну и творчество Афанасия Осипова тесно связано с его родиной, с Якутией, ее природой, историей. Какие живописные полотна наиболее ярко характеризуют вот эту грань его таланта и масштаба личности? Творческая биография Афанасия Николаевича началась с 60-х годов, когда он уже стал выпускником Московского государственного института имени Василия Сурикова. В 1960 году он уже принял участие в московской выставке, называемой «Советская Россия». И насыщенная творческая жизнь художника начинается с начала 1970-х годов. Художник пишет такие потрясающие картины, которые всегда занимали ведущее место в выставках. Это прежде всего картины правления колхоза, якутские борцы, легендарный тренер СССР Дмитрий Петрович Коркин с учениками. Позднее художник обращается к триптихам, чтобы глубже раскрыть свою тему. Это триптихи «Седой Вилюй», «В краю предков». Также он создает монументальные полотна, посвященные празднованию
традиционному празднованию народа Саха. Это праздник Исых, праздник Мунха, подледного лова карасей. Искусство для Афанасия Николаевича не было средством для развлечений. Это было поистине гражданский долг перед своим народом. С его именем связано не только развитие изобразительного искусства Якутии, но и развитие изобразительного искусства всего Дальнего Востока. Он очень много, особое внимание уделял развитию видов и жанров изобразительного искусства. Особое внимание уделял с начала 70-х годов искусству народной жизни, поскольку он понимал, что на Дальнем Востоке и на Крайнем Севере живут многочисленные народы, у которых которые имеют огромную художественную и историческую культуру. А насколько актуально сегодня творчество Афанасия Николаевича Осипова? Современные дети, понимают ли они те мысли, которые он хотел с помощью живописи передать в своих полотнах? Афанасий Осипов – патриот своей родины, патриарх якутской живописи, российский академик, народный художник СССР, действительный член Российской академии художеств, лауреат Государственной премии имени Ильи Репина, первый президент Академии духовности Республики Саха-Якутия. Он прожил долгую, счастливую и запоминающуюся жизнь. И вместе с тем творчество Афанасия Осипова будет интересно для молодого поколения. Это дает им такую пищу для размышлений, потому что для нас, для будущего поколения, творчество Афанасия Осипова является по существу значимым и цельным символом. Спасибо. Большое спасибо. Я думаю, всем нашим телезрителям будет очень это интересно. Ну, а я напоминаю, что выставка эта пройдет в художественной галерее города Якутска по адресу Хабарова, 27. Так что все желающие гости и жители нашей столицы обязательно отправляйтесь и насладитесь красотой полотен Афанасия Николаевича Осипова. А мы с вами прощаемся и увидимся завтра здесь, на телеканале Якутия-24, также утром. Всем хорошего дня!